Складні події у державі, війна на сході України, соціальні проблеми, вплив зовнішнього ворога окупанта та внутрішнього корупції. Такі речі змушують простих людей робити складний вибір жінка з двома дітьми на руках вимушена була покинути свою домівку рідний дім, але не сім'ю. Родина, якою вона не була б, залишається родиною. До соціального відділу громадської організації Студентське братство Убухівщини Нація Єдина звернулась Макаренко Юлія Юріївна, переселенка з Донбасу. Її хлопчику тільки 8 років, а Ваня вже пережив рак. Та, на жаль, є наслідки від нього. Мене зовут Юля. Ми переїхали з города до Донецька. У мене два мальчика. они двойнята. У одного из мальчиков онкология. У него герминогенная опухоль малого таза. Обнаружили ее в декабре 2011 года, после чего нас прооперировали и поставили диагноз. Нам сделали 4 блока химиотерапии, после чего мы ушли в ремиссию. При первой проверке а через три месяца нам поставили рецидив. Нам сделали еще одну операцию, и мы опять ушли в ремиссию. Также были проблемы с мочевым пузырем, у него стоял мочевой катетер. Катетер стоял около полугода. Мы закончили все блоки химиотерапии, но проблемы сейчас остались с прямой кишкой. Чтобы устранить эту проблему, нам требуются медицинские препараты. С их помощью у нас есть улучшения, поэтому эти препараты нам очень нужны в Обухове мы живем, я и дети, мы живем сами, помогать нам некому. К сожалению, работать я не могу, потому что за детьми следить некому. Ребенок у меня находится на домашнем обучении. Мы просим у вас помощи, чтобы купить эти препараты. Они очень дорогие. Пить нам нужно их курсами каждые два месяца. Поэтому я у всех Жителей Абухова и всех людей прошу помощи для приобретения этих препаратов. Скажите, пожалуйста, чего помогает вам Держава? государство мне да, помогает, мне платят на меня и на твоих детей переселенческие, и мне платят как ребенок инвалид, он у меня с подгруппой А. Одинокую мать в государство сейчас не платит уже три месяца, поэтому на сегодняшний момент это все выплаты, которые я получаю. Сразу, а как самые леки вы потребуете? Это Препарат, такой як Актогін, це препарат нейромідин і це препарат Нейровитан. Ще нам нужен препарат як Прозерин. Це русский препарат, у нас в Україні його немає. Будь-яка допомога важлива і навряд чи можна визначити, яка більше, яка менше. Це небайдужість до чужої людини і добровільне бажання допомогти їй у важкій ситуації. Пам'ятай про закон бумерангу: добро обов'язково тобі повернеться. Не будь байдужим.